Ладно, ну, я понял, ну, да? Ну, по Нет, по я понял, да? Теперь. Вы тоже вместе, опять. Же. Я тоже вместе. На что будем опираться? Это исследование. На цифры. Хорош, На цифры. Хорошо. Теперь. Любая борьба, любая работа должна быть измерима. И должен иметь срок дедлайн. Теперь. Давайте будем мерить цифры. Transparency International, который исследует уровень коррупции во всех странах, говорит, что нет изменений. Уровень восприятия говорит. Да. Знаете, ну, не другого, не другого не исследования не нету. я, поэтому я опираюсь на это исследование. Восприятие и реальные факторы. Реальные это реале, короче, никто не может измерить, да. да. это правильно да, да, да. Мерить да. только восприятие. Да. Да. Ну, восприятие. да, ну и всегда да. мерить восприятие, да. правильно? Да. Они свое мнение. Надо же да, да. А как смотреть? На, на что тогда опираться? На, на ваше мнение или на мое мнение? Не может? Мы будем опираться только на исследования, Последние факты не подтверждены, что депутатов, министров сажают. Это не факт. Ну, Вы считаете Киргизии даже... коррупционером, но многие считают его порядочным. Даже, даже... Как можно спорить? Опять же, мы должны опираться только на исследования. И азбекуэр, исследование говорит, что в области борьбы с коррупцией в Кыргызстане нет результатов. Как были из 176 стран в мире в 155 месте, мы там и остались. Это не я говорю. Это говорит Азавтор, это говорит BBC, и это говорят все массы информации. Я закончу, да? Теперь получается, как мы можем победить коррупцию? Только методами, которых говорит президентский институт? Сажаться, и все, мы решим проблему, что ли? Для того, чтобы решить коррупцию, мы должны... Реально опускать процесс конкуренции. Мы должны реально опускать процесс транспарентности власти. Теперь другой вопрос. Сегодня парламент достаточно открыт, да? Я думаю, из-за того, что пять партий, они друг друга контролируют, копают, и они бросают информацию в средства массовой информации. И мы становимся более открытыми. Правительство тоже более-менее открыто, А президентский институт открытый. Вы знаете, все... Чем занимается президент? Какие-то переговоры идет. Или знаете все? А я не знаю. А я не знаю. А в парламенте, благодаря партиям, все-таки есть больше прозрачности. Президентский институт сегодня более закрыт. То есть президент три года работает президентом, он ни разу не приходил в парламент и не отчитывался. Президент перед кем отчитывается. Когда отчитывается и где отчитывается? Есть такой формат, есть такой институт? Нету такого. Или народом да? На пресс-конференции? На пресс-конференции? А новый год? Вот. А власть должен быть под отчетом. Власть как должен контролироваться кем-то? Нету контроля. Ведь... Меня нет, любой, да? Надо... Все. Вы Дальше пойдем. И все. Потом, если будут вопросы. Советская власть не может на полноценную на полноценном уровне пускать эти принципы, пять принципов. И президенту невыгодно делать сильный парламент. Президенту невыгодно делать сильное правительство и судебную систему, потому что у них начнется конфликт. Поэтому президент всегда будет доминировать и не будет пускать те пять принципов и не будет создавать сильные государственные институты. И поэтому, как политик, я всегда говорю, что мы должны отказываться от сильной президентской власти, формы правления. И мы должны переходить в будущее, если мы, конечно, можем, если мы найдем больше сторонников на полный парламентаризм. Второе, на децентрализацию третьей демократии. Это наше будущее. И другого пути у нас нет. демократия вот эти вот все политические слова и так далее ну я вот не услышал вот вы вроде сказали вот в конце да вот необходимо сделать парламентаризм децентрализацию демократию вот тогда будет у нас все хорошо но каким образом я как то так и не услышал то есть вы сказали должно быть хорошо но это как бы все понимают Потом, мнение по поводу экономика или либо политика. Мне кажется, это неправильно сравнивать эти вещи, потому что это все взаимосвязанные вещи. Эта экономика не может быть хорошей без политики, политика не может быть хорошей без экономики. Потом второе. Мне кажется, вот вы когда сравнивали ПРГ и ГДР, когда вы сравнивали я должен там с югом жить, потому что я там с севера и так далее вот это все вещи как бы ментальные и когда мы говорим о том, что почему не так а у нас так, вот мое мнение например, вот я бываю в Германии мои друзья говорят ведь, вот если бы, например, у нас был бы президент как э, Лукашенко и он сохранил бы все старые заводы то у нас было бы все шикарно но я им говорю о том, что, вот, например если бы фермеры были бы там и делали бы так, то вот здесь то есть с Белоруссией было бы то же самое, что с Кремлевле, потому что есть такое понятие, как геополитика. В условиях, когда мы еще маленькая страна, потому что мы очень сильно зависим. И к этому слову, к примеру, если бы вы после седьмого апреля, после Розы Кумбаева, стали бы, бы президентом, мне кажется, даже не кажется, я почему-то даже уверен, что вы так же поступали, да, это факт, что сейчас так и есть. Но мне кажется, я не уверен, да, я писать, что вы поступали бы именно так же. Потому что, видя каким образом работает парламент, каким образом правительство, и о тех же проблемах, о которых вы говорите, компетентность, компетентность в институтном система образования. То есть это исторически мы с этими проблемами в текущего периода пришли, мы говорим, вот есть проблемы, должно быть так, а каким образом, как бы, непонятно. И может быть, вот вы говорите, саморегулирующаяся и саморазвивающаяся система. Может, эта система как раз таки работает, потому что, грубо говоря, фокус, например, ГРС забирает, вот это забирает, клуб, забирает сам, а там, отличие, то забирает, них как бы такая дележка идет. И он говорит, нет, так не должно быть. Должны быть компетентные прийти. Вот бывает, да, он на пришел, вроде как, а потом вышел, потом вдруг, ага, а как, ну, а он-то действительно, с одной точки зрения, грамотный человек. И может быть он пытается собрать таких людей и ждет до следующих выборов. А вы как сами знаете, у него цель сейчас создать реестр населения, систему выбора, более правильно сделать и так далее, и так далее. Да? То есть стремиться к тому, чтобы удержать эту систему с точки зрения геополитики, с точки зрения этих всех проблем, как-то все на плаву. В то же время попытаться как-то все увеличить. И до следующих выборов, когда следующие выборы пройдут, и придут более молодые, которые не за сотни долларов будут покупать э, мандаты, а придут и сядут те, которые не будут за деньги, грубо говоря, и тогда они будут заинтересованы в том, 100 тысяч положил и не это вывести. а тогда может будут работать, потому что вы же говорите о том, что верховец закона, но он пытается это с помощью закона делать. то есть как бы учитывая все факторы вокруг, проблемы все старое он ведет это, но вы же говорите должно быть хорошо, каким образом непонятно. Вот я, например, на данный момент, ну да, как бы сидеть 10 лет, там вокруг Атамбаева, там очень вещи. Но он как-то пытается, у него есть какая-то команда, у него есть харизма, да? Ну вот, э, ну, я как бы вот раз, вижу, как не выступает, обычно как бы так получалось, что все, все в негативе, рядом с душей, да, как всегда. Но харизма я вижу. А вот вокруг Армара я вижу харизм. И понимаете, его слушают и боятся. И каким образом он прокуратурой как СНБ управляет, ну как-то вот мне кажется, что исходя из всех факторов... Сейчас идет все правильно. И как раз вот сейчас выстроена саморегулирующаяся система, то есть эволюционный путем, мы как бы по идем. И он пытается это как-то, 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 как-то устроить вот, следующий выбор. Он, он надеется на следующий выбор. Вот мне так кажется. Вот кажется. Я, я работал с тремя президентами. Я в 29 лет стал министром в Ахаре. И любой президент будет говорить, следующие следующий выбор все будет хорошо. В этом году я сделаю все хорошо. Немножко потерпите, но почему-то лучше не становится. Мы...